Любимого соцработника Рукет Аушева встречает с порога. Пакет в руки и сразу на кухню, там уже кипит чайник. За 3 дня, что Заира Гандалоева не заходила к своей подопечной, у бабушки накопилось много тем для беседы. После смерти мужа 7 лет назад 80-летняя женщина живет совсем одна. Детей у нее нет. Главная отдушина в жизни соцработник Заира. Ей она может поплакаться, когда грустно, вместе посмотреть телевизор, прополоть огород или затеять уборку. В неделю 2 раза, иногда даже и 3 раза. А так, когда в Яндырку приедет к сестре, даже чаще заходит. Иногда пьем чай, готовит она нам, и сидим вот так. Вот потихонечку доживаю свой век. Главная задача соцработника – не только помогать подопечным по хозяйству, а поддерживать их морально. Ведь одиноким старикам эта помощь гораздо нужнее. Вот и Рукет во время одного из приступов грусти сожгла альбом со всеми семейными фотографиями. Говорит, тяжело было смотреть на них, а сейчас жалеет. В тот момент ей некому было выговориться, никто не остановил и не успокоил. Но сейчас у бабушки есть Заира. Смотрела на все, думаю, боже, как я вас любила. Думаю, ответного дня, то ладно. И все вам не представляю. У меня бывает такое. Или от одиночества, или от тупости, или от глупости. Бог его знает. Моменты наплывают тоски, печали. А потом, конечно, сама бережь. Чай попили, пора и делом заняться, кормить барашков и помогать бабушке в курятнике. Хотя здесь Рукет и сама даст фору молодым. Даже соцработник не всегда поспевает за активной подопечной. Если в известной песне на 10 девчонок по статистике 9 ребят, то в курятнике Рукет все гораздо жестче. На 7 куриц 1 петух Петя. За этим непоседой приходится гнаться по всему огороду. Иногда к бабушке заглядывают и бывшие ученики. 40 лет Рукет проработала в сельской школе педагогом начальных классов. Получила звание ветерана труда. Своими выпускниками она гордится. Среди них и нынешний председатель правительства Ингушетии Зелимхан Евлоев. Активному первокласснику учительница даже посвящала стихи. Эти строчки она помнит спустя десятки лет. С детских глаз любимых до предела покатились слезы от обид. На него стою, взглянуть не смея, мной наказан лучший ученик. Люб он мне, его глаза живые, и задорный звонкий детский смех. От того, что он не мой сынишка, нет, в моем классе всеми он любимый, да и в школе лучше он и всех. Бывшие выпускники тоже помогают Рукет по хозяйству. Починят телевизор, передвинут мебель. Но и Рукет в долгу не остается. Есть у бабушки хобби – варить варенье. Угощает сладостями она самых близких – соцработника и учеников. Именно они помогают держаться Рукет. Я работала не только в 2 смены, а даже в 3 смены. Вот, на каникулы или по болезни, когда школу закрывали, детей к себе на дом приводила, и мы дома занимались. Вот настолько я была привязана. И никогда не чувствовала, что я одинока или бездетна. В Ингушетии несколько сотен одиноких людей. И для Заиры Гандалоевой Рукет не единственная бабушка на попечении. Точно так же, как и сегодня, она каждый день входит в новый дом и со всей душой поддерживает других одиноких бабушек и дедушек. У меня сейчас вот в микрорайоне новом 3 бабушки, одна неходячая. Вот когда я прихожу, она, вот то, что я делаю, для нее это в радость. Пока я это делаю, она за мной ходит, Заира, и разговаривает. Потом говорит, ой, я тебе не даю уборку делать, я тебе мешаю. Нет, дядя, вы мне не мешаете. И они меня провожают. Конечно, работа очень трудная. В каком плане? Надо найти общий язык с бабушками. Есть очень капризные. Они же болеют, большинство. Есть люди, для которых работа лишь способ заработка, а есть те, для кого профессия действительно призвание. Врачи, педагоги, спасатели и соцработники. О последних не так часто говорят. Про них не снимают фильмов, как про других специалистов. Но их труд также жизненно важен. Амина Бокова, Асхаб Белакеев, Новости 24.